Приветики, с вами игры Ура. Ну, простите, много игр таких, но я не знаю, какой вам выбрать. Ну, конечно же, посоветуйте на комментарии. Ну, давайте начнем какую-то игру. Ну, да. Ну, не знаю, у меня много игр. Давайте Subway Surfers. Ну, да. Subway Surfers. А пока что на паузу. И продолжаем играть в Subway Surfers. Так. Рекордик. Давайте соберем же. Топ-ранчик, да. Угу. Ой, у меня что-то, ну так случилось. Мексико слово получается. Ладно, соберем. Я думаю, этого чувака выиграть будет легко. Так, голос слышен? Да, думаю, слышен. А то меня, когда я снимаю, всегда не слышно. Лагает. Ай, ну блин. Я проиграла, там второе слово было. Ну давайте опять. Опять. И второе слово. Ой, не слово. Ну, блин. Я говорю всегда слово. Буква. Так. Случилось. Теперь надо X, I, C, E, O. Все, вот это. И Мексико. Хорошо звучит. Мексико. Ай. Ой, опять парня надо выигрывать-то. И Ай вышла у нас буква. Мекси. И осталось C и O. Вам скучно смотреть, я знаю. Ой, там Си. Ой-ой-ой. Я потратила нечаянно. Простите, это не по моим правилам. Ну ладно, хотя бы Си взяли. О, осталось. Или я не брала. Ну, не знаю, я забыла. Брала. И О. Есть. Ай, блин, лагают. Челлендж. Daily challenge complete. Есть челлендж вышел и подарочек. Блин. Ну, ладно. О, столько денег, классно. И можно что-то купить? Ну, давайте. Лагает сильно. Роза! Как классно!
ну... Ну какие же можно купить, которые хватает? За 12 хватает, куплю. Есть. Ну ладно, всем пока. Если вам видео понравилось, поставьте лайки, подпишитесь на мой канал и поставьте комментарии. Еще какой игры можно... Ну, какие, а не какой. Ну ладно, какие же игры мне поиграть надо? Советуйте, пожалуйста. Ладно, всем пока.